решил съездить за лещом. До места не доехал. Нас размыло. Дожди прошли хорошие. Метров 100, наверное, от речки. Одного поймал уже на кило 600. Заснять не успел, камеру не брал с машины пока. Вроде что-то проклюнулся. Посмотрим. С Вовой недавно ездили на Ладогу. Пару маленьких щучек. Может, пару роликов вместе сделаю. Там ничего интересного особо не было. Народу нет никого сегодня. Машины 3, наверное, всего. Вот, дождички прошли, размыло. Ветерок, как обычно. Сейчас посмотрим. Вон машину оставил. Тут до речки, в принципе, недалеко. Вон речка. Пока тишина, что-то. Сапа поклевывает, но что-то слабенько. Молчат. Клевочка какая хорошая. Блин, сам себя поймал. Не, клюет. Там клюет и тут клюет. А здесь есть что-то. Да, здесь. О, крупнее. Крупнее. Вот, чуть-чуть. Думал покрупнее, мелковато, на самом деле. Бьется хорошо. Ладно.
Думал, густерин. Подлещик, блядь. Ничего себе. О, какой неплохой. Такой уже. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Вот такой уже. О, килограммчик-то есть, наверное, я думаю. Тихо. Думал, густерин. Это лещик. Ну ладно. Опять ути приплыли поискать что-то покушать. Вот такие подросли. 6 штук. Думал, густера у меня клюет, это оказывается лещ клевал на эту удочку. Рыбаки на квок сама ловят. Здесь бывает сом. Говорили, что крупный даже есть по 40 кило. Не знаю, я не видел. Воробей как в столовую сюда прилетает. Что-то тишина пока. Ничего не берет. О! Кто-то клюнул, что ли? Ветер сильный поднялся. Не очень.
густерка. Густерка, густерочка. Густерочка. Хорошая такая поклевочка. Веселая. Поклевочка, поклевочка, подлещичка была. Кто-то есть. Это поменьше, по-моему. Да, поменьше. Подлещичек. Тот-то получше сопротивлялся, конечно. Небольшой. Ну, вот такой. О, кто-то фигачит. Густера, что ли, тоже. Да не, вроде не густера. Густера. Пошла густера. Не буду я ее брать. Давай, плыви. Какая-то поклевка была, или не понял, зацепил, воробей пролетал. Не, клюет. Ну, это какая-то мелочь, мне кажется. Нет ничего. Сапа. Это, наверное, сапа. Да, все съели. Чуть поближе сапа, подальше вроде подлещик бывает клюет. Сумасшедшая густера. Да, сопротивляется. О, как бьется. Покрупнее уже. Густера, густера. Густера. Чих ты, тих.
Тогда я тебя возьму покрупнее чуть. Пошла. Хорошая поклевочка. Опа, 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 опа. Блин, густерина, что ли? Еще такой. Боевая густерина. Опа. Да, такая небольшая, бьется так четко. Вот такой вот дружочек. Тихо ты, тихо, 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 тихо. Да стой ты, не кипишуй. Блин, как зацепился хорошо. Да. Вот такой вот. Килограммчик, наверное. Килограммчик. Одного я почистил уже, самого крупного. Сколько? 4 густерина. Где ты, густерина? Давайте отпустим. Давай, иди. Иди. Что тут у нас? Так, покрупнее. Ах ты, негодяй. Посмотрим, может отпустим кого-нибудь. Поклевочка была. А, она и есть вроде. Какая-то слабая. Непонятная. Сидит. Есть. Вот, бля. А, зацеп. Ушел.
Ну, шоль. Хорошенькая была. Оторвал крючок, наверное. Ага, оторвал. Ладно, сейчас еще, наверное, минут 20 собираться буду. Сейчас хочу взвесить, сколько тут получилось. Одного я убрал, уже почистил. Там кило 700. Тут-то, тут-то, тут. Пять килограмм где-то. И там килограмм 700. Отпустим. Какой поменьше у нас тут? Какой у нас поменьше? А я не знаю какой. Эти. Вот этот, наверное. Да что ж ты. Не ругайся, я ж тебя хочу выпустить. Ага. О, какой бодрый. Да не в ту сторону, он туда. Запутался. Где это ушел? Вроде ушел. Что-то у нас 3 штуки. Раз, два. Там еще кто-то у меня есть. Густерень. Давай, густера, вали. А тут 3 штучки. Опа, надо собираться. На сегодня я все. Я 4 штуки взял. Вот этот побольше, килограмм 700 где-то. Такой хорошенький. Я почистил сразу. А эти в районе килограммчика, наверное. Чуть поменьше, кто-то чуть побольше. Много нам не надо. Сегодня пораньше до дома. А так все. Всем пока, всем удачи. Хороших рыбалок. Приехали мы на место, что-то у нас ничего не берет. Да, Вова привез меня на какое-то место. Нифига не клюет. Только трава. Судак. Судак там далеко. На 9 метрах. Тебя судак берет? Да. Сейчас поедем где потише. Поплывем. Ветерок стих, да. Где-то она стоит. Покач. Обычно, когда плюх в тишине, да, она Ну, слышит, в тишине, она да. сразу хоп, оттуда Оп. ходит и оп. Оп-оп. На 3-4 килограмма здесь нормально еще взять. Это так, средняк. Ну, средняя здесь 2 кило, 2,5 нормально. Где ее только найти сейчас? Озеро большое. Там, я не знаю, стоит или кролик, или едет, не пойму. На месте стоит. Ну, может, знаешь, на судака-то тоже, они на точках уже тоже встают, или где-то дорожку, и на дорожку идут. Потом это поймали одного, там сразу и корятся, и ловят. Море, ветер вообще, да? Так стих. Вон пруд еще откуда-то. С базы. Оп, на траву бросил. Ай, тя-тя-ря-тя-ря-тя. Ай, трава, трава, трава. Оп.
уже мне больше нравится. Чё, клюет? А? Клюет? Ну что-то дернуло. Пару раз дернул? А что, не подсек? О, волна, видишь, откуда. С моря. Волна с моря. Вова боится. Я боюсь крючок, чтобы... Вова щуку испугался у нас. Давай, отпускай. Чтоб крючок не померла. Ну вот, видишь, вертушечка сработала. Ну вот, а если побольше попробовать вертушечку? Да, фиг знает. Она и большая может взять. Я ловил на эту вертушку, а старая вертушка у нее же такая. Не отдает? Все, давай, иди мамку. Зубов-то нет еще. Да, иди зови бабушку или мамку. Без зуба еще пока. Какая маленькая. Да, чересчур маленькая. Пошевели ее. А, сейчас уйдет. Ох ты какая, да, прыгнула. Ну вот, Да. третья рыбина. Вот и щучка Вот есть. там, вот, да, я цепанул где-то. Ничего, это первая щучка у нас. Два окушка поймали, тоже маленьких. Ладно, посмотрим. Щучка. Маленькая щучка одна у нас взяла, ну что-то очень маленькая. Там он забрасывал камышам. Давай вывожу. Да вот такая вообще. Детеныш. Детеныш. Шуренок. Ну щука есть. Щука. Да куда ты? Зачем ее близко? Он как раз так и идет плавно на веслах, когда, знаешь, он то тише, то быстрее, то тише, то быстрее. Сейчас он не идет никак. Ну, то есть стал. Потом. Ох, сейчас хапанет. О, На о, траву идем, Дэн. на Доставай. траву идем, ничего, пройдем. А, кто-то может мимо как раз С пройдет. разгону пройдем. Видишь, нормально играет. Так, четко. Хорошо, идем на траву. Переводи вправо. Там твой спиннинг. Раз,